Сати Казанова вышла замуж за итальянца. На свадьбе оба были одеты в кавказские национальные костюмы. Певица говорит, что ждала Стефану всю жизнь. 35-летняя певица Сати Казанова вышла замуж за итальянского фотографа Стефану Тиоццо. Пара встречается меньше года, а познакомилась на свадьбе у друзей, подруги. Впервые своего избранника Сати показала фанатам лишь в августе этого года, а уже спустя 2 месяца они поженились. Певица вспоминает, как поначалу подумала, что Стефану высокомерный красавчик. Предложение руки и сердца итальянец сделал без пафоса. Они обменялись идеями на будущее и решили пожениться. Сати признается, что ей не важны условности, ведь она так долго ждала того самого. Говорит, раньше, когда дело доходило до свадьбы, ее охватывала паника. Свадьбу пара решила отпраздновать и в России, и в Италии. Первая церемония прошла в родной для певицы Кабардино-Балкарии. Певица призналась, что на родине ей помогли организовать церемонию близкие, а Стефану полностью доверился. На бракосочетании Сати и ее жених были одеты в национальные костюмы. Певица также призналась, что плакала на свадьбе от счастья. Ее тронули поздравительные речи близких. Очень скоро молодожены сыграют вторую свадьбу в Италии, недалеко от Турина. После замужества Сати хочет взять фамилию мужа, однако выступать продолжит под творческим псевдонимом. Жить пара планирует в Москве. Готовность переехать в Россию Сати считает подвигом мужа и признается, что очень ему за это благодарна.